На основании какой конституции правительство Крыма в 2014 году выдало постановление о проведении референдума? Решение Даже суда, нет. все. Решение суда Какое о том, что суда? Крым незаконно находился на территории Украины. Не, я я, вам я жду решения суда. У я меня есть документ. Могу. Решение суда у вас вообще никакого нет. Вам да. когда Вы дали начинайте. полномочия для все. того, чтобы все. сказать, что все. законно, я... а что нет? Ой, Женечка, опять убежишь. Не надо, не надо жаловаться и плакать. Все, боже мой, я всегда спросить, жалуюсь и плачу. Знаете, когда, когда ты начнешь отвечать на вопросы, а не убегать от темы. Я никогда не убегаю от ты темы. Ты всегда убегаешь. Когда вы от задаете темы. вопросы и не забалтываете, мы с вами спокойно общаемся. О боже мой. Давай еще так раз: давайте. продолжим с тобой за Крым. Продолжим ну, за Крым. Попробуйте. Да, основания для проведения референдума. Слушайте, это 20 раз обсуждал А ты не в состоянии хотя бы раз ответить? Я, Я? могу вам по-другому сказать. Может быть, вас устроит этот Давай. вопрос. Основание для проведения референдума – это желание народа Крыма. Желание народа Крыма является ну, демократией. Демократия в своем принципе первое, что имеет, это э, законы. То есть соблюдение законов. Назови мне закон о проведении референдума. Конституция Республики Крым. Нет, там такого. Найди Есть мне пункт. Есть там такой. Пунктик в студию. Есть там такой. Пункт. Вы можете говорить, что Конституция Крыма пункт. 92 -го года недействительна. Недействительна. 98 -го года. Об этом. Ее надо соблюдать. Об этом говорило Сос... правительство Крыма в 2014 году. Ну мало ли что говорило правительство а, Крыма. главное, сужение Женя говорит. Но правительство, правительство, это не Конституция, да. не народ и не суд. Референдум понимаете? они на основании какой конституции проводили? Правительство, правительство, да. оно назначается, угу. если вы не а в курсе, а да, а и законодательным творчеством а не занимаются. Исполнять, а да, должны исполнять все вероятно. Они постановление о проведении референдума ссылаясь на какую есть... конституцию написали? Да, сейчас я вам отвечу, я еще на предыдущий вопрос. А тебе типа зимой, ну давай. Да. Вы любите говорить, что если да. что-то сделано неправильно, то должно У -у -у. быть решение суда. У -у -у. Пожалуйста, скажите мне, какое решение суда есть об отмене а, того, что произошло в Тримув-Четверть? Решение Конституционного суда Украины об отмене постановления ну, о проведении это референдума. Не Украина, о чем вы И еще раз, соответствии с Конституцией Украины, пункт четвертый. Напис... Ой, статья, статья, э, сейчас тебе скажу, статья 2, пункт 4, давай ну, сейчас откроем. Давайте вначале определимся, не, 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 когда не, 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 республика не. Крым стала Украиной. Не-не-не, мы с тобой сейчас закончим здесь. Конституция Хотя, Крыма, Конституция Республики Крым. Крым, открываем и читаем. Uh, статья у нас четвертая, пункт четвертый. Нормативно-правовые акты Верховной Рады Автономной Республики Крым и Совета Министров Автономной Республики Крым или их положения, противоречащие Конституции Автономной Республики Крым, не имеют юридической силы. Такие акты могут быть обжалованы в суд лицами, права и интересы которых нарушены и признаны судом недействительными. Данный документ был обжалован в суде, постановление о проведении референдума и аннулирован решением Конституционного суда в соответствии с Конституцией Крыма. Статья 4, пункт 4. Когда вы говорите о каких-то законных да. актах украинской, да. Да, ну, украинской государственности, да. то есть государства Украины, Объясните мне вначале, Давай. каким образом Республика Крым оказалась в составе этого нового государства Украины. Назови ну, мне скажите, по еще раз. Она с была в составе Республики Крым на основании того решения, которое было принято в 1954 году. Поэтому... Обжаловать, нет, обжаловать это неправда. никто не. Я твоими же словами да. скажу, в суд никто не подавал, этот вопрос никто не обжаловал. Назови мне, пожалуйста, на основании какой э, статьи, конст... Ой, на основании какой конституции правительство Крыма в 2014 году выдало постановление о проведении референдума. Да, давайте вернемся к, э, к тому, что мы сейчас только что Ну хорошо, суд назовешь и... мне сразу да. нет, решение нет, суда. Не надо называть, смотрите. Вы решение сказали. суда. Секунду. Решение суда не ответили на мой вопрос. В пятьдесят году была Крымская область, если да, вы не в курсе. Конечно, конечно, да. Поэтому Крымскую область передавали в соответствии там с какими-то законами Советского конечно. Союза. Еще что-то ну, вы же знаете, что Крымская область переформатировалась в, в автономию. автономную. Конечно, республику конечно Крым. я конечно. вас спросил Республика Крым, пусть и автономная. На каком основании оказалась в составе Украины? Тогда мы будем говорить о законах Украины, которые должны были выполнять... На основании России. того, что крымская, точнее, автономия не выходила из состава УССР. Угу. Да. Да. А УССР выходила из состава советского Союза? Нет, не, не выходила. Она, она э, стала независимой. Я же ш, отвечаю. Я же ш, отвечаю, был вопрос: задан, как это? Отвечаю. 26 ну, декабря 1991 года все да. члены Советского Союза приняли решение о прекращении существования Советского Союза и создании СНГ. Поэтому Украина, 26 декабря 1991 года, как и все остальные страны, вышли из состава Советского Союза по причине прекращения существования Немножко не Советского нет. Союза. Немножко не Аргументацию нет. в студию. Аргументация элементарная. Да. Дело в том, что Автономная Республика Крым образовалась в январе 1991 -го года, если конечно. вы не знали, конечно. до декабря 1991 -го года еще, еще целых почти там, 11 месяцев. Конечно. Так вот, Советский Союз, никто там республики стали объявлять в начале акты о суверенитете, потом акты о независимости. Украинская СССР объявила в начале акт суверенитета, а потом да. объявила акт независимости, Конечно. Где переформатировала свое название из Украинской Советской Социалистической Республики в государство Украины. Все верно. Все верно. Так вот в том-то и дело, что Республика Крым автономная входила угу. в Украинскую Советскую Социалистическую Республику. Конечно, соответственно, законам. И образовалась, да. и образовалась, когда было еще УСДЦ. Конечно. Так вот, Украина, Украина как самостоятельное уже и новое государство, да, объявила о независимости, да, но в ее составе продолжала находиться Автономная Республика Крым, ага, конечно. которая по законам Советского Союза ага. Должна была ага. самоопределиться самостоятельно, а, о, о не чем? в составе. О чем? Нет. О чем а определиться? первое, оста... Еще раз. Ли... О чем? Еще раз. Вы сейчас ссылаетесь на, на закон. Выходить, выходить, выходить из, из состава. состава. Они... Еще раз, назовите мне, пожалуйста, референдум да? Украины, который бы, которым бы гласилось о выходе из состава Советского Союза референдум проходил на территории украины и по моему вопрос который там был да. подтверждаете ли вы акт согласны ли вы с актом правильно акта независимости, независимости украины. где там вопрос о выходе этим, из состава советского союза открывайте акт о независимости да. и там прописано что, что с момента объявления uh -huh. этого акта uh -huh. Украина является самостоятельным независимым государством. Все верно. Более того, назначается президент Украины и все остальные все Президент был. Так вот, дело в том, что. Подождите, в том, не убегайте, пожалуйста. Президент ВСФСР был. Смотрите, вот давай, актом, давайте так. Вы а, возвращаетесь к референдуму? Не не, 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 Мы, мы с вами, мы с вами. Не надо меня забалтывать, Вы пожалуйста. Вы, Вы, Вы сейчас, сейчас меня забалтываете. Я пытаюсь Нет, задать мы же вопрос. Мы Украину. Я за... Украину, Я пытаюсь был задать. Хорошо. Давайте мне постановление о о итогах референдума. Постановление чего? Постановление об итогах референдума от 1 декабря 1991 года. Конечно. Если вы не, не знаю, в курсе, если вы не найти. в курсе, в соответствии с законом а Советского Союза найти? любой референдум подтверждается постановлением. Если нет постановления, итоги референдума не рассматриваются. Ну, вы можете найти мне все равно его нет. Его я... нет. Следовательно, референдум, я который проводился забав, в 1991 я... году, не имеет значения. Но вы можете считать все что угодно. Нет. Решение так, нет. суда все решение Какой суда решение о том, есть? что Крым незаконно находился на территории Украины. Нет, я вам объясняю, что в соответствии с законом Давай. Советского Союза ага. статья, насколько я да. помню, третья да, о праве да, выхода да. республики да. из его состава гласит, да. что если в составе республики находится автономное образование, угу. неважно республики это области, там края и так далее. Референдум о да. выходе или подтверждении там выхода там акта о независимости и так далее должен проходить отдельно. Точка, Так то они есть, проходили, подожди, 192. они же проходили. Итоги Отvantages? референдума бюллетень открой. Вы сейчас начинаете выкручиваться. Вопросов отдельно. нет. Смотри, тихо, тихо. Итоги референдума 1991 девятьсот Референдум отдельно, то есть, за нахождение в составе что Не, не не, не Не-не-не, Тихо, Я мы открываем все украинские референдум, договорю. бюллетень. Открывай. Вы понимаете, что такое референдум проводится отдельно? Конечно, он Украины... Крымская Крымской СССР проходил отдельно. Не проходил. Все подсчеты результаты читаю. Продили. Результаты. Доля принявших участие 67 процентов. Доля ответивших «да» 54 процента. Гражданин Республики Крым. Вы вроде в Крыму жили. Правильно говорили, я помню. Так тут написано отдельно: а Крым было. и Севастополь отдельно провели Но референдум. Не проводили отдельно А, а где мне увидеть порядок? Где, где увидеть порядок? Что У именно. Меня... Подожди, Жень, ну перестань тараторить, да, пожалуйста. Я Еще не раз. Это вы мне постоянно. Перестань тараторить. Покажи не мне, говорю. пожалуйста, порядок, на который ты пытаешься сослаться. Что? В твоем понимании на территории Республики Крым должен проходить референдум прям отдельно от территории Украины, то есть одновременно с территории Союза. Я не закончил. Отдельно да. с территории Украины референдум якобы не может проходить. Назови мне, пожалуйста, порядок, потому что здесь я вижу отдельно проведенный референдум в Крымской СССР и в Севастополе с отдельными показателями результата. И я вижу четко про то, что здесь написано, поэтому то, что ты говоришь, покажи мне порядок без проблем. Да, показывать тут вопрос очень простой. Давай. Если бы проходил да. бы один. Если референдум... бы не канает вот статья. Вы начинаете. Не, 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 стоп, стоп, стоп. Давайте. Я вас слушаю. Не забавлю. Вы все время говорите, что я. Статья. Коротворю. Как только я. Не, не, надо мне говорить, что мне рассказывать. Статья. Я вам точно могу сказать. Статья. Закон. На основании какой статьи Давай. проходил референдум на территории Украины? Давай. На основании какой? Не по закону Советского Союза все. Ответ, так и Украина все. и не вышла на основании этого документа. Так все, значит, Крым в составе Советского Союза остается. А. Гениально! Крым можете, не может быть в составе Советского Союза априори. Он должен быть. Он не быть. может быть в составе как Советского Союза. Потому Секундочку. что автономия на должна момент, входить в какую-то республику, в какую-то страну. Как факт. автономия может. Ты знаешь, что такое Советский Союз? Факт. Давай, назови Но, мне, пожалуйста, отдельную автономию, которая существовала еще в раз составе Советского Союза. еще раз. Давай. На момент января 1991 -го года Украина была еще в составе Советского Союза. Автономная республика Крым, да, когда увидела, что Украина собирается объявлять какие-то там акты о суверенитете, да. приняла решение о том, что теперь область превращается в республику Конечно. и сама будет решать свое будущее в составе да, тут есть Советского постановление. Союза. Именно так. Закон Украины, постанова Верховной Рады Опять Украинской СРСР. Мы Но с тобой говорили о том, что забал, любой забал, референдум... Я читаю. Опять начинается... А я читаю. Начина... Ты попросил, я не не читаю. Надо, не не надо, читаю. Не надо я я не читаю. Просил, Женя, читаю. перестань. Я не просил Постановление Верховной Рады Украинской СССР. Каждый что референдум заканчивается постановлением. Первый пункт. Закон про відновлення Кримської Автономної Радянської Соціалістичної Республіки в складі української СРСР. Обосрался Женек. Обосрался. Где, де, де, В каком місті? Ви не що української СРСР обосрался. Еще раз написано чотко в составі что... Української СРСР. Все, То, назови сейчас... мне, пожалуйста, секунду, секунду. суд, который постановил То, что вы обратное. будете говорить, кто-то там что-то Я жду под решения себя. суда. Я у меня есть документ. Смотри. Решение суда у вас <с вообще <с никакого нет. Вообще у меня есть постановление. Еще Ни раз. Вот Постановление даже, даже является документ, ну, давайте так, давайте, который. Покричите, покричите, я вас... Еще раз. Я я без вопросов я аудитории расскажу. Постановление в соответствии с законодательством. СССР является результатом окончания проведения референдума. Постановление Верховной Рады Украинской ССР от 12 февраля 1991 года в первом пункте четко зафиксировало закон про відновлення Крымской Автономной Радянской Социалистической Республики в складе Украинской РСР вести в дию с дня его опубликования. Здесь четко написано, в составе чего находится Крым. А все твои истории, и они ссылаются просто на твою фантазию, не более того. Сейчас сольетесь? Нет? Я жду ответ. Договорили? Да. Все, тогда я вас слушал, не перебивал. Давай ответ. Если Только, пожалуйста, раз... ссылаясь на документы без проблем. Нет, я ссылаюсь на документы давай. всегда, вы же давай, знаете. Давай. Так вот, если вы утверждаете, что республика Крым автономная, не автономная, входит в состав украинской, советской, социалистической республики, то я с вами спорить не буду, я с вами соглашусь. Да, действительно входит. А вот на каком основании она попала в независимое государство Украины, вы мне объяснить не сможете. Объясню. Потому что в соответствии с законом Советского Союза, повторюсь еще раз, Референдум о праве выхода да. из состава СССР да. в республиках, там где да. есть автономное образование, референдум должен проходить был отдельно. Да. Референдума отдельно да. не да. проходило, просто учет всех регионов, областей Украины, да. Да. в том числе автономной республики да. Крым, прописывались безусловно отдельно. Но все результаты, да. все, не надо, не надо пытаться перебить меня, я вас не да. перебивал. Я внимательно Результаты, слушаю. Как, раз, результаты да. как раз учитывались в общем, единственном, зафиксированном ходе голосования, это референдум Украины, именно так. Но этого быть не должно. Поэтому, начиная с 1991 -го года, автономная Республика Крым незаконно находилась в составе Украины а вы суд? нового независимого государства. И в 2014 году, когда в республике Крым. А когда вам судебные полномочия дали. Еще раз, референдум. когда вам дали полномочия судебные. Вот вы начинаете перебивать, а Нет, вы вам уходите от темы. Вы уходите нет. от темы. Нет, Тема вы вам когда дали вы полномочия это, для все, того, чтобы все, сказать, что все, законно, а что я... нет. Незаконно, говорит, незаконно, незаконно. Это тогда, когда кто-то постановил, что это. Незаконно. <ріст> Женьок настолько став печальним і грустним, я аж не можу. Йому абсолютно, йому ну, нема різниці на документ. Просто нема різниці. Є постанова, про де чітко написано про те, що Крим є в складі України. Спочатку він казав про те, що це не так, далі він каже, що це так. Далі. Я йому кажу, є постанова. Будь-який референдум закріплюється постановою про итоги проведення референдуму. Україна не виходила на підставі референдума 1 грудня 1991 року. Україна вийшла з складу радянського союзу на підставі е декларації прийнятої усіми, усіма е цими. Як вони е усіма. Країнами, котрі входили в склад Радянського Союзу від 26 грудня 1991 року, там чітко прописано про те, що з моменту там є Україня, Україна в в переліку країн, який є частиною радянського Союзу, і там в кінці прописано, що е, з цього моменту створюється СНГ і е, СРСР як суб'єкт міжнародного права припиняє своє існування. При всьому цьому Україна там знаходиться, якщо Україна з його слів 1 грудня 1991 року провозгласила про те, що Україна вийшла із складу радянського союзу, тоді запитання, що вона робить в 12 грудня 1991 року в документі, в якому прописано це Алматінська декларація. Вона є як частина радянського союзу. І далі, 26 грудня 1991 року Україна приймає рішення про створення СНГ. Вона в переліку країн про створення СНГ і приймає рішення про припинення існування радянського союзу в умовах того, що вона з його слів вже вийшла. Україна не має тоді права приймати це рішення, якщо вона не є. Якщо вона вийшла з Радянського Союзу і не є головним член, членствуючим в даному питанні, і він на це не може. В мене був ролик з ним. Він, на це, він також там намагався це розповісти мені. А на сьогодні все. вас лайк, підписка, і не забувайте ділитися цим відео. Слава Україні! Слава нашим героям!